Приветствую вас, дорогие друзья, на моем канале. Приглашаю вас посмотреть плейлист о здоровье. Это травы для здоровья. И сегодня мы поговорим об испытанном и проверенном годами средстве от кашля. Это редька с медом. Вы, конечно же, сами лечились в детстве, но сейчас я вам хочу напомнить и в современном мире, что мы часто используем фитотерапию, народные методы, для того, чтобы вылечить недуги быстро, эффективно. Может быть, без употребления лишней химии, но все равно консультация врача обязательно, дорогие друзья. Э, редька называется действительно королевой овощей, потому что она имеет очень большое количество состав макро- и микроэлементов и помогает нам с вами быстро восстанавливать наше здоровье и полноценно функционировать организм. Здесь еще содержится йод, сера, железо, фосфор, калий, магний, цинк, другие элементы. И вы редьку можете использовать даже просто как в салате. Это будет очень-очень полезно. И наши бабушки готовили целебный сок из черной редькой, потому что здесь содержатся витамины и эфирные масла. И они очень полезны для организма, помогают бороться с вредными бактериями, обладают бактерицидным действием, и это действие схоже с антибиотиком, и витамины помогают организму в борьбе с различными воспалительными процессами. Здесь много витамина С, он тоже помогает выздоровлению. И принимают при кашле, бронхите, коклюше, даже при таких серьезных недугах, как воспаление легких, бронхиальная астма, туберкулез. Но это все параллельно медикаментозному лечению. Дорогие друзья, ну вы видите, что я взяла редьку, хорошо ее промыла, сделала такое вот углубление, срезала носик внизу, корешок. Получилась такая у меня форма редьки. И туда я заливаю ложечку меда. А мед, если нет только аллергии. Если аллергия, тогда надо насыпать сахар. Мед незаменим при лечении простудных заболеваний и кашля особенно, потому что много также свойств у него это антибактериальные, противовоспалительные, иммуностимулирующие, общеукрепляющие. И, конечно же, витамины в этот момент очень-очень важны. Мед дает энергию для борьбы с вирусами и инфекцией. При добавлении меда вот такого внутрь корнеплода он вытягивает из редьки сок, и можно заливать несколько раз. Я вот постоит, например, ночь, да, утром даю деткам, только после еды нужно давать. Опять заливаю ложечку меда, и получается такое смешивание сока с медом, получается полезное лекарство, которое насыщено и витаминами, и микроэлементами. Особенно такой рецепт очень хорош, если такой сухой, лающий кашель, знаете, престообразный, и очень-очень хорошо, поверьте, питает весь организм, системы тела, поддерживает здоровый обмен веществ. Ну, я думаю, что деткам можно давать где-то с 3 лет, дорогие друзья. И разные могут быть средства от кашля. Но вот редька, поверьте мне, вот в такой период недугов, я бы сказала, на первом месте. Поэтому, пожалуйста, используйте. Вот в такую дырочку можно несколько раз добавлять. Видите, какой мед стал? Жидкий, жидкий, жидкий. И, ну, если с вечера готовить, то утром будет вот так вот уже готовая жидкость. Очень полезный медовый сок. Для лечения взрослым принимаем 3 раза в день по столовой ложке. Для деток это чайная ложечка. Можно повторять каждый вечер, и на утро у вас будет уже готовый такой целительный эликсир. Это средство используется при малокровии, используются камни в мочевом пузыре и почках, если есть любые виды опухоли, при метеоризме, очень хорошо для кишечника, используется как противоглистное средство и является мочегонным, хорошо снимает отеки. Но, дорогие друзья, есть и противопоказания. Это если у вас раздражение слизистой, слабый желудок, если у вас гастрит, язва, то, пожалуйста, будьте очень аккуратны и принимайте только после еды. Время приема не более 3 недель, потому что это достаточно серьезное
лекарства. Если у вас кашель не уменьшается, состояние здоровья не улучшается в течение, я бы сказала, даже 5-7 дней, обязательно нужно к врачу. Этот метод идет параллельно медикаментозному лечению. Будьте внимательны, особенно в это время, когда, ну, говорят, у нас коронавирус присутствует в болезнях, поэтому будьте внимательны, контролируйте себя, контролируйте самочувствие, будьте очень осторожны, и чтобы не было у вас аллергии. Я хочу вам пожелать крепкого здоровья. В комментариях напишите, может быть, свои средства от кашля. Сейчас это очень актуально. Просматривайте мои видео по интересующей вас тематике. И, конечно, я буду благодарна вам за лайки. Подписывайтесь и не пропускайте мои новые видео.